Полина, подскажите, пожалуйста, на чем при реализации кухонного гарнитура стоит экономить, а на чем точно не стоит? За счет чего складывается вообще стоимость любой мебели? Это фасады, корпус и фурнитура, больше не из чего. Ну и как бы обилие там полочек, еще чего-то, но это тоже не в счет. То есть мы можем сэкономить либо сразу на всем и удешевить все, но тогда мы должны понимать, что у нас что-то пострадает. И либо, если это не интересует, то просто берем и экономим. Либо что-то выделяем, например, столешницу, делаем простые фасады, но крутую столешницу. Потому что столешница, мы всегда ее видим, мы всегда ей пользуемся, это то, на чем экономить нельзя еще раз.